в русской провинции немало интересных мест, которые неизвестны почти никому, но которые стоит посетить, потому что они рассказывают и о нашей истории, о нашей культуре, и, главное, о нас самих, о нашей связи с теми временами, которые прошли, но до сих пор прорастают в нашей эпохе. Одно из этих мест – усадьба Владимира Храповицкого в Муромцево. Это недалеко от Владимира и Судогды. Сюда вроде бы специально не заезжают. Наверное, едут в Муром, едут в Нижний Новгород, едут во Владимир. И все-таки найдите, хотя бы пару часиков, чтобы сюда заглянуть. Эта усадьба отличается от классических русских усадеб, которые были построены в XVIII-XIX веке, потому что она была создана Храповицким на рубеже XIX и XX веков. А это уже совсем другой характер, другой стиль. Храповицкий – это успешный лесопромышленник, но при этом полковник лейб-гвардии гусарского полка. Это председатель, кстати, последний, председатель местного дворянского собрания, потому что пришла революция, и его функции закончились. И это человек с хорошим, можно сказать, хорошим эстетическим вкусом. Он пригласил для того, чтобы перестроить старую усадьбу, принадлежащую его семье, архитектора Бойцова. Петр Бойцов – это известный архитектор, который специализировался на стиле эклектика. И его проекты осуществились во многих усадьбах Московской, Владимирской губернии и, прежде всего, в стиле неоготики. Интересно, что Петр Бойцов был то, что называется самоучка, то есть у него не было лицензии, разрешения на проведение строительных работ, поэтому большинство его проектов были осуществлены в кооперации с теми архитекторами, которые имели на это право. Конечно, не все здания, спроектированные Бойцовым, сохранились, но среди того, что мы можем видеть, известные творения. Например, усадьба Рукавишникова на Верхневолжской набережной в Нижнем Новгороде, усадебный дом князя Щербатова в Васильевском, особняк князя Святополк-Четвертинского, ныне Центральный дом литераторов на Поварской улице, и собственный доходный дом на улице Спиридоновка, ныне консульство Греции. И в этом здании уже мы можем наблюдать соединение эклектики с популярным тогда стилем модерн. И с помощью Бойцова был создан целый комплекс в стиле неоготики с еще некоторыми элементами, о которых я вам расскажу. Так вот, сюда, в этот большой комплекс, входил, конечно же, парк, центральная усадьба, которую мы с вами видим, которая похожа на дворцы и замки французской долины Луары. И усадьба Храповицкого включала в себя и хозяйственные дворы, и даже конный двор, скотный двор, и каретный. И мы можем их видеть сейчас, когда приезжаем в усадьбу. Они тоже были построены как средневековые европейские замки, то есть представляли из себя ценность и в архитектурном плане. Кроме того, что там находились, то, что мы могли бы сейчас назвать приспособления и атрибуты новейшего времени. Там подавалось электричество в дом и парк от автономного локомобиля. И было центральное отопление как в доме, так и в хозяйственных дворах. Водопровод, канализация, паровой насос, водонапорная башня. В доме был телефон и собственная телеграфная станция. В общем, здесь соединилось средневековье по стилю и при этом 20 век по оснащению. И последней постройкой,
в усадьбе по проекту Бойцова была усадебная церковь Святой Царицы Александры. Как вы видите, это здание построено в псевдорусском стиле и очень богато в архитектурных и декоративных украшениях. Но практически храм более-менее сохранился, но, как вы видите, передняя его часть все-таки, там, где была звонница, снесена и сделана примитивная крыша. До сих пор в этом храме идут службы, и если есть праздник, то можно ее посетить. Понятно, что храм был закрыт, как и происходило со всеми храмами после революции, использовался как склад для местного совхоза, и, конечно, не сохранилась старинная утварь, хотя, как говорят местные жители, принесли одну как раз чудотворную икону, и она сейчас водружена на место в храме. Усадьба располагалась на территории огромного парка, куда входили и дендрарий с редкими растениями. Сам парк был разделен на 3 зоны. Французская, такая красивая, порядочная, с оранжереями. Итальянская, с водными каскадами, которые шли от центральной усадьбы к пруду. И английская часть, более дикий, парк, похожий на лес. Водные каскады спускались от центрального входа дворца к пруду, и там была лодочная станция, которая была построена Бойцовым в стиле голландских домиков. Конечно, от того упорядоченного и ухоженного парка почти ничего не осталось. Это скорее похоже на лес, тем более часть его была захвачена потом местными жителями и их строениями. Но, тем не менее, мы можем представить, как это было в те времена, и на той стороне пруда мы даже можем видеть остатки музыкального павильона, где некогда находился оркестр, и звуки оркестра были слышны посетителям всего парка. Вот представим эту музыку, которая сейчас льется над нами. Кстати, в усадьбе на территории парка находился еще и летний театр. Зимой актеры репетировали, а летом выступали здесь, потому что Храповицкий принимал множество гостей, и представления, устраиваемые им, были чрезвычайно популярны. Сюда приезжали не только из Владимира, но и из Москвы и Петербурга. К сожалению, парк, как все деревянные сооружения усадьбы, сгорел после революции. Центральный корпус усадьбы Храповицкого был построен по проекту архитектора Бойцова. И вы можете видеть, что здесь присутствует несколько стилей. Все это мы, конечно, можем отнести к неоисторизму. Но позади меня вы можете видеть правую часть здания, построенную чуть раньше, в стиле французских ренессансных замков долины Луара. А слева от меня здание, которое было построено позже Бойцовым или его учениками, и вы видите, что оно больше похоже на средневековый замок, донжон с центральной башней, с башенками по краям. Это, конечно, тоже стилизация, но интересно, что здесь добавлены и другие элементы. Например, этот пока еще сохранившийся итальянский балкон, который, кстати, чем-то напоминает модерновые эркеры. То есть это элемент, который потом модерн активно использовал при создании новых модерновых усадеб. И мы можем говорить, что этот дворец
а это действительно дворец, который создан в стиле исторической эклектики, но он говорит о том, что время модерна тоже наступило, и эти стили начинают плавно влиять друг на друга. Господский двор и внутри, конечно, был роскошен. Комнаты располагались по традиционному для тех времен анфиладному принципу. Одна комната переходит в другую непрерывно, и там было около 80 гостиных, жилых комнат и прочих хозяйственных помещений. Притом все это было сделано в стиле европейского Ренессанса, но оно было наполнено современными для тех времен удобствами. Это было электрическое освещение, как я уже говорил, центральное отопление, и водопровод, и были телефоны в комнатах. И интерьеры продумывались как самим архитектором, так и хозяином. И отбиралось все самое лучшее. Привозилось и светильники, и мебель, и зеркала по индивидуальным заказам, только у столичных мастеров. Если мебель, то от придворного фабриканта и декоратора Шмидта, если оружие и фарфор, то от Ивана Эберта, а если столовое серебро, то, конечно, от Фаберже, и росписи потолка, декоративная живопись в гостиной, в столовой. Все это было выполнено очень модным по тем временам декоратором чешского происхождения Августом Тамашки. И самое интересное, что каждая комната была отделана по-особому. Вот как и в больших дворцах Петербурга были зеркальная, янтарная, малахитовая, голубая, розовая и другие комнаты. Конечно, была большая коллекция картин, ковров, гобеленов, старинного оружия и рыцарских доспехов. Всего этого сейчас нет, но мы можем это представить. Как вы догадываетесь, время развития, время надежд было оборвано Октябрьской революцией, последующей гражданской войной и временем нового варварства, когда все это разрушалось. Усадьба, конечно, была национализирована, хозяев выгнали, и они уехали за границу. И сразу же то, что было в усадьбе, все те картины, мебель, утварь, все то, что было накоплено, быстро-быстро разбазарили. В лучшем случае кое-что отвезли в музей Владимира, а остальное, как вы догадываетесь, было просто разворовано и растащено. Здесь, на хозяйственном дворе, в здании конюшни, которое тоже напоминает дворец, был создан и поселился местный техникум. Понятно, что в это время интерьеры уничтожались, все перестраивалось, но, слава богу, стены хоть стояли. А когда техникум выехал, 90-е, нулевые годы, все пришло в запустение, растащили то последнее, что еще было, в том числе на металлолом, на кирпичи для домов, и все это быстро ветшало, разрушалось, и практически судьба усадьбы уже была предрешена, и все-таки, слава богу, они стали заботиться. И вот это интересная игра слов. На скотном дворе создали музей. Пусть он маленький музей, пусть здесь пока еще только небольшая сувенирная лавка, и отсюда начинаются экскурсии по усадьбе, но я надеюсь, что это уже начало. Да, нет денег, нет хороших хозяев, потому что если бы это все было в частных руках, конечно бы уже давно восстановили и что-то сделали, а у государства, как всегда, то нет денег, то нет внимания, то есть заботы поважнее. Тем не менее, я надеюсь, что все-таки у усадьбы Храповицкого есть будущее.
И то, что мы приезжаем сюда, то, что мы ее поддерживаем, сколько можем. Этот фильм, мои статьи об этом, это энтузиазм подвижников, которые рассказывают, которые возрождают эту усадьбу. Все это приведет к тому, что когда-то мы с вами приедем осенью или весной и увидим, как восстанавливаются стены, наполняются интерьеры, и усадьба, как и наша русская культура в целом, возрождается. В этом месте соединяется то, что отличало вот это замечательное время в нашей истории, начало 20 века, соединение традиций и новых технологий, соединение какой-то исконной русскости с европейскими веяниями. Это было время надежд, ожиданий, связанных с началом нового века. К сожалению, в России этот век оказался одним из самых страшных и ужасных. И многое, о чем мечталось, не сбылось, многое, что создавалось и строилось, было уничтожено. И поэтому так важно все-таки приобщиться к тому, что осталось, чтобы потом это возродить и создавать в нашей жизни снова.